12 знаков зодиака, рогатый козлик зобиака, в блестящих брызгах водолей, две рыбы в чешуе огней, барашек в облаках кудрявых и бык бодливый в лунных травах, двойняшки с вечной хвостней, рак со слепительной клешней, лев с неба рыкающий грозно и девушка в накидке звездной, весы висящие меж туч и скорпиона жгучий луч, стрелец, что целится из мрака, 12 знаков зодиака. Рак не пятится назад, он в душе морской пират, а в родном ручье остался от того, что замечтался. Краски справа, книги слева, аккуратность любит дело, даже если это дева, лева, слава или сева. Если ты рожден стрельцом, удавцом и сорванцом, не робей, во всяком деле ты свои достигнешь цели. Все раздарит не жалея, все освоит без труда. А с друзьями водолеи просто не разлей вода. Если нет у вас ни брата, ни сестренки, ни беда. С кем сдружиться, с кем подраться, близнецы найдут всегда. Ох, неправда, что овны, как ягнята, все смирны. Уверяю вас, что в спорах горячее они, как порох. Это мирный козлик горный, без тропинок, без дорог, пусть осилит козерог. Рыбы любят глубину, полумрак и тишину, любят плавать без опаски, сны смотреть и слушать сказки. Этот ласковый телец – покоритель всех сердец, но недаром он лобаст, с толку сбить себя не даст. Храбр, как лев, могуч, как лев, тот, кто львом родится, усмирить же львиный гнев может только львица. Кто рожден на радость маме, под небесными весами – тот в проказах не замешан и всегда уравновешен. Над тобой, скорпион, звездный хвост простер. Значит, будешь ты умен, весел и остер.